Я подъехал сделать замечание вот, водителю автомобиля, который хотел сыпать незаконно мусор. Он не отреагировал на мои замечания и начал задом и въехал в меня. Приехали мы высыпаться, поставил машину. Виходжу з машини, відкриваю дверки, прибігає мужчина незнайомий, хватає за петельки, за грудки, і витягає з машини. Вийшов, знову приїхали мусор висипати. Я кажу, всі питання по цьому на Лебединську 3. Там є наше руководство і там А Нам сказали, ми висипаємо. Скажуть, ми не будемо висипати. Саша, ти будеш сидіти в суді? О том, что мой сын был за рулем. Будете или нет? Я к вам обращаюсь. Ну, по повреждениям, похоже, что Зил назад сдавал. Зил сдал назад, да? И... Да, по повреждениям, потому что есть растянута краска, есть смещение.